На протяжении последних месяцев мы выигрываем и благодаря новым тренерам Реброву и Раулю мы нашли вот этот вот равновесие между защитой и атакой. Динамо сильно как никогда при выполнении стандартов. Это тоже следствие работы Реброва. Все неделю э, с Раулем и с Ребровым мы отрабатывали на тренировках стандартные положения, благодаря этому забили. А каково ощущение, когда после неудачи, серии неудач с Донецким «Шахтером» такие его обыграть? Да, мы проиграли в этом чемпионате «Шахтеру» уже два раза, но мы были как никогда мотивированы сегодня, вышли, показали все, что могли и выиграли этот кубок. Я очень благодарен всем, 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 себе, команде, всему персоналу, всем болельщикам, всем. собственно, как трофей, тяжелый, 19,5 килограммов, как поднималось? 19,5 килограммов, а он тяжелый, но мы хорошо занимаемся в тренажерном зале. И самое главное, считаю, это сегодняшняя победа, которая придаст нам уверенности в дальнейшем.